Bonjour à tous, j'espère que Вот я l'on хочу m'entend сказать bien. прежде всего, что, конечно, Tout говорить d'abord, про экологическую тематику и экологическую parler проблематику стало de очень легко l'écologie et des questions последние écologiques 5 лет. est désormais Но когда мы facile depuis начинали 5 ans даже как environ. экономисты развивать тему зеленой экономики, Quand кстати, nous, на les Республике économistes, Беларусь, avons это commencé à parler de 2015-2016 год, l'économie verte когда au мы только Bélarus en начинали в стране уже 2015-2016, говорить о важности, об актуальности quand зеленой l'on a commencé à экономики, parler de сводилось l'importance это de все к l'économie таким verte, высказываниям, что tout перекрасить cela закон se Министерства природы в limitait зеленый à цвет des не phrases бойтесь. Это, в общем-то, и du занимайтесь type своим делом. Сейчас, когда мы repeigner en говорим vert термин et cela зеленая suffira. экономика, все Aujourd'hui, quand nous понимают parlons de четко, что l'économie это, verte, для чего это и почему это. tout le monde И comprend как de quoi il раз-таки s'agit этому et quelles sont способствовала les и та общая finalités. экологическая повестка, и рост Et c'est экологической justement le ответственности programme mondial производителей, потребителей. écologique Совершенно et la верно. hausse de la responsabilité Говоря о рейтингах, о des глобальной différents повестке producteurs экологической, notamment. конечно, совершенно верно Tout cela a сказал contribué Борис donc à cette Николаевич. Спасибо вам sensibilisation. большое. Это те Alors, провалы mon collègue Boris экологической a parlé политики, des которые classements являются рисками, да, глобальными, qui reflètent крахом в les среднесрочный échecs период. И здесь он dans la совершенно politique прав, и lучше его не écologique à скажешь. court И terme et всю à long terme. критику, Il a tout à которая fait raison. прозвучала в предыдущей панели On ne по peut поводу rien y того, что ajouter. Et вопросы toutes les critiques адаптации к en изменениям première климата séance мы мало concernant популяризируем и мало ими l'adaptation. занимаемся. Я, собственно говоря, тоже, Donc, наверное, le manque de хотела бы сказать sensibilisation à ces коллективная или questions, tout персональная cela, ответственность. Ее c'est можно tout à принять fait на себя. juste Почему? aussi. Потому L'on что doit и в assumer cette Республике Беларусь responsabilité вопросы collective. оценки Pourquoi? Parce que au изменений Bélarus, климата, par вопросы exemple, оценки адаптации, экономической les эффективности questions d'adaptation, мероприятий по les адаптации questions климата, d'efficacité оценка en matière ущерба, прежде всего d'adaptation количественная оценка sont уязвимости désormais климатики. Эти все d'actualité. работы ведутся и ведутся до сих пор. Les Но travaux так vont как мы bon до sих train пор не можем прийти к et à общему ce jour, мнению, да, mais comme посчитать, как nous положительно, n'arrivons большая pas à меж trouver un consensus, секторальная работа, calculé, puisqu'il мы s'agit поэтому d'un пока, travail наверное, мало intersectoriel популяризировали те très результаты, которые important, eh bien, nous n'avons pas те encore результаты, diffusé которые les мы достигли, мы, résultats наверное, их мало популяризировали, и, de nos travaux. наверное, мы должны в этом плане больше работать, и я в том Et je числе. crois qu'il faut que Говоря l'on se penche là-dessus, moi-même y compris. экологию, экологическую En тематику, parlant de зеленую l'écologie, des циркулярную questions экономику, то в рамках écologiques de целей устойчивого развития l'économie circulaire dans le cadre des достигнуть ODD, целей устойчивого развития без eh зеленой bien, и циркулярной экономики sans невозможно, l'économie в том circulaire числе et потому, verte, что les ODD 17 sont целей в той или irréalisables. иной мере Pourquoi? относятся к Parce зеленой que и 7 циркулярной экономике. de ces И objectifs portent sur с l'économie учетом тех circulaire глобальных et verte. тенденций, которые, Et compte tenu des экологических tendances тенденций, которые mondiales влияют, écologiques выделены в экономике, мы в своих dans исследованиях l'économie, выделили такие глобальные тренды, donc dans nos études, которые nous в той avons или иной remarqué des мере tendances нацелены на и отражаются на экономике Республики Беларусь qui, d'une и manière ou d'une затрагивают autre, политическую сферу, touchent à l'économie экономическую сферу, du социальную Bélarus. Eh и bien, ces tendances portent технологическую. sur les И в domaines рамках politiques, économiques, сегодняшнего своего sociaux выступления et я хочу technologiques. Donc отразить aujourd'hui, один маленький аспект. Это je переход voudrais к m'arrêter экономике sur un замкнутого aspect en цикла. particulier, А какой опыт le passage à Республики Беларусь у l'économie нас en есть и как мы к circuit этому идем? court. Прежде Et vous всего, parlez de когда говорим l'expérience мы об de mon pays. устойчивом развитии, о Quand nous зеленой parlons de экономике и développement о durable, циркулярной d'économie экономике, verte, здесь d'économie тоже есть такая, circulaire, возникает такая опасность подмены понятий, что, в danger, il общем-то, y a это danger. одни концепции, Danger которые de обусловлены, с одной mauvaise стороны, terminologie, en общими fait. экологическими рисками. Il Все s'agit эти de три concepts концепции направлены на достижение qui s'appuient экономического sur роста, les они menaces способствуют écologiques, повышению качества жизни людей, но в то же mais ces время их concepts visent à экономическая améliorer сущность разная. Если le говорить про niveau de vie de la концепцию population, устойчивого развития, tout то en в ayant рамках chacun un концепции устойчивого aspect развития мы très ставим particulier. долгосрочные цели, Pour l'écologie, nous nous совершенно не fixons des objectifs à обязательно, long что мы их terme, достигаем. Мы обеспечиваем sans вектор forcément les развития. atteindre toujours. Nous И мы fixons un vecteur de разрабатываем développement, новые n'est-ce pas? стратегии устойчивого развития, Nous когда développons une меняются nouvelle внутренние и stratégie de внешние développement условия. durable А если говорить о qui Республике Беларусь, то porte en elle первую des changements de стратегию conditions устойчивого internes развития мы et разработали в externes. Au 1997 Bélarus, году. notre première А в stratégie remonte 2020 à 2021 уже была il y a принята quelques четвертая années, стратегия. Почему мы это сделали? en Не потому, что все цели, 2020-2021. которые C'est были le заложены в quatrième 2020 paquet de году, stratégies qui a déjà été достигнуты, adopté. а потому что Pourquoi? изменились внешние условия, Parce que изменилась les conditions страна, extérieures ont изменились changé, le люди, pays a изменились changé, les gens ont приоритеты. И changé, как раз-таки les в priorités рамках, ont с учетом changé. всех этих Et тенденций donc, compte tenu de меняется toutes стратегия ces устойчивого tendances, развития, les меняется stratégies стратегия évoluent национальная, aussi. стратегия устойчивого La развития. stratégie nationale de Говоря о développement durable концепции change. зеленой и прежде всего циркулярной экономики, Pour это такая l'économie circulaire концепция, et которая verte, имеет il конкретные s'agit d'un результаты и concept конкретные сроки qui реализации этих peut проектов porter и des fruits конкретные concrets, достижимые qui a des результаты, délais concrets, которые возможно qui a des оценить. cibles concrètes И que l'on самое peut главное, évaluer. что в рамках циркулярной Et экономики le мы plus important обеспечиваем est que dans le cadre замкнутые de l'économie поставки. И circulaire, вот как раз-таки та nous проблема, organisons которая у нас сейчас le есть, cycle разорванных complet цепочек et в donc рамках концепции écartons циркулярной le экономики, она problème de позволяет нам chaîne de убрать valeur rompues. такой
решить эту проблему. problème qui se pose И à nous aujourd'hui. циркулярная экономика, прежде всего, она обеспечивает L'économie новый уровень circulaire экологической эффективности. assure un Она, с одной nouveau стороны, niveau предотвращает образование отходов, d'efficacité да, écologique, при этом мы luttant экономим ресурсы contre за les счет того, déchets, что у нас не надо их assurant une перерабатывать, économie de захоранивать. ressources, Мы повышаем энергоэффективность. И при этом я хочу améliorant акцентировать l'efficacité внимание, énergétique что повышение et энергоэффективности par не ailleurs, всегда равно снижению l'amélioration de cette потребления efficacité энергии. énergétique ne signifie Почему? pas Потому что в toujours рамках réduction de consommation de l'énergie. нашей Pourquoi? обеспеченности человека, даже если взять нашу систему Parce que, жилищно-коммунального хозяйства, bon, у нас si l'on такой prend par большой exemple les процент ménages, удовлетворенных потребностей наших la part de потребителей, besoins что когда мы реализуем мероприятия по non энергоэффективности, мы просто satisfaits повышаем качество chez nos жизни, consommateurs внедряя датчики на est telle горячую que воду, определенную lorsqu'on температуру. Когда мы améliore делаем l'efficacité, on циркуляцию améliore труда, vraiment les мы conditions de повышаем vie. качество жизни нашего On installe des населения. capteurs И et des в том compteurs числе в рамках de циркулярной зеленой consommation экономики мы d'énergie, увеличиваем количество notamment рабочих pour mieux мест répondre aux за besoins. счет создания Nous новых améliorons секторов, за l'emploi счет également en создания créant de nouveaux внедрения новых secteurs, технологий. И если мы посмотрим en атлас utilisant de профессий nouvelles будущего, technologies. то да, когда мы посмотрим его на L'Atlas des перспективу, professions du то futur 30% démontre новых рабочих que мест, которые, 30% да, de nouveaux emplois à возможно, l'avenir, возникнут там, начиная с potentiels en tout cas, 25-30 à года, partir они в de той или iной мере 2025-2030, затрагивают eh bien экологическую 30% de ces тематику. Это emplois важно. porteront d'une manière ou d'une autre sur l'écologie. C'est Значит, important. концепция циркулярной экономики, L'économie несомненно, напрямую circulaire связана с целью est устойчивого donc развития directement номер liée 12, aux когда ODD, цель à стоит l'ODD производство и numéro потребление, 12, но при этом production, она в той consommation или iной мере responsable, косвенно, mais опосредованно, aussi, она влияет на indirectement en tout достижение cas, цели устойчивого развития. В том числе elle и concerne потому, что ни l'ODD, одна из целей устойчивого les развития не autres, может быть toutes les достигнута autres сама по ODD, себе, car а они aucune de должны ces быть ODD ne достигнуты в peut полном être взаимодействии, réalisée de façon взаимопроникновении. И, кстати, décloisonnée. посмотреть Elles любую цель, doivent например, interagir. цель Le travail устойчивого dans ce развития domaine номер 2, ликвидация doit se faire en голода, то interaction. внедрение принципов Par exemple, циркулярной pour экономики в l'élimination аграрной de la отрасли, faim, оно позволит сократить отходы, l'économie circulaire позволит создать dans le secteur устойчивые agricole продовольственные системы permettra и как de раз-таки créer будет des systèmes способствовать agroalimentaires достижению тех же durables, глобальных de показателей по réduire достижению les volumes de продовольственной déchets et безопасности, donc по d'atteindre les ликвидации голода différents и повышению objectifs доходов tels l'élimination сельских de la faim товаропроизводителей, что et является как бы l'amélioration des ключевыми интегральными revenus des целями. agriculteurs notamment. В Республике Беларусь Au Bélarus, концепция циркулярной экономики и зеленого cette idée инклюзивного устойчивого роста d'économie в полной circulaire мере et de croissance включена в verte национальную повестку. Прежде est всего, parfaitement она inscrite dans является le programme одним из national. акселераторов цели C'est устойчивого l'un развития des Республики Беларусь на accélérateurs период de до la réalisation des 2030 ODD года. à В l'horizon рамках 2025. национальной стратегии устойчивого развития Dans Республики le cadre Беларусь, de la которая как раз stratégie будет принята в nationale декабре 2020 adoptée en года, décembre именно 2020, циркулярная экономика c'est bien определена как l'économie приоритет circulaire устойчивого развития, qui est приоритет l'une des номер grandes 5, priorités обеспечение de экологической développement durable, безопасности, переход к рациональным моделям aux côtés производства donc и de потребления. production И в рамках rationnelle et программы consommation социально-экономического развития на rationnelle текущую notamment. пятилетку Pour les как раз-таки programmes de développement économique pour les приоритетом 5 ans à регионального venir, развития pour тоже является обеспечение экологически le quinquennat безопасной actuel en tout cas, жизнедеятельности населения, улучшение l'on охраны parle окружающей de среды, l'amélioration du эффективное milieu использование природных ресурсов. Это все те écologique сферы, в pour la которых прежде всего population, находит de себя l'utilisation циркулярная efficace экономика. des ressources В naturelles. Республике Беларусь Et tout разработан cela, и уже évidemment, porte реализуется sur второй национальный план по зеленой экономике. l'économie И circulaire. Nous если avons adopté первый национальный план le мы deuxième разрабатывали на plan период d'économie 16-20 verte, le годы, premier porté и он делался sur la по période принципу 2016-2020, как бы собирания, наверное, нижних яблок, нижних фруктов, да, из того, qui, что было, те qui проекты, était, которые в той qui или иной s'appuyait sans doute мере sur les projets подходили qui под existaient экологическую déjà et тематику, уже были реализованы. qui И для pouvaient того, d'une manière ou чтобы d'une сделать autre какой-то первый посыл, мы être делали utilisés. такой план. А второй план, он же был более Le second системно plan est разработан, plus systémique. включает больше направлений, и развитие Il a циркулярной davantage экономики выделено d'axes как de один из travail et le приоритетных développement de направлений l'économie circulaire именно по figure parmi les развитию зеленой priorités. экономики Республики Беларусь. Значит, на региональном уровне Au plan пока у нас régional, нету отдельных стратегических pour le moment, il документов, n'existe pas и de всего две document области stratégique работают в séparé. сфере Deux циркулярной régions экономики. seulement При travaillent этом déjà dans удивительно le domaine de l'économie динамика circulaire. и сам процесс Et развития. ce qui est étonnant, Первое, c'est de прежде voir la всего, мы dynamique, le начинали это в processus de Брестской développement. области, первые Donc, le исследования. processus a été Почему? lancé dans Потому le что Blast de Брестская Brest. область– это область Pourquoi? экспортоориентированная, Parce производящая que пищевую c'est une продукцию, région молочка наша, exportatrice прежде de всего, всем produits известная. alimentaires, И produits laitiers совместно научная общественность, principalement,
internationaux международные партнеры и et aux научные côtés des организации, мы partenaires разрабатываем internationaux et des подходы organisations для internationales, nous avons такой élaboré программы des развития циркулярной approches экономики в Брестской pour области. justement développer un По такому programme принципу сверху d'économie circulaire pour мы cette сверху и région. разработали, мы приехали в область, рассказали, Mais провели le исследования travail s'est fait de совместно с их haut региональными en bas. Donc, институтами и nous, nous рассказывали, sommes как это rendus dans может la быть. région, nous avons Мы это parlé все avec les experts рассказали, locaux, avec отдали les области, universités, les отдали institutions руководству, locales. и это все осталось Nous у avons них в expliqué столе. de quoi il Потому s'agissait. что не было Nous avons passé понимания le и bébé à la не было région et внутреннего la посыла, не région было n'a rien запроса fait. руководства Pourquoi? области Parce на эти que решения. les responsables Спустя, наверное, только n'y 2 voyaient pas года vraiment в d'intérêt. этом Et году в c'est seulement программу 2 ans развития plus tard отрасли отдельные вопросы, отдельные разработки из этого начали que включаться. А l'on a предложение commencé «Бич à второй impliquer подход» — это certains Магиевская aspects область, это avec Могилевская область, l'apparition d'un она programme plus изначально complet немножко au plan отличается, national. и не только Deuxième территориально, exemple, la région de она больше Mogilev, un направлена peu на différente, развитие non индустриальной seulement d'un отрасли. point de vue Такая territorial, отрасль, имеющая mais aussi d'un тяжелое, point de наверное, vue социалистическое industriel. Il прошлое, s'agit là тяжелую de промышленность l'industrie и lourde, тяжелых héritée ресурсов. И мне d'ailleurs в de этой la области période soviétique. оказалось, что процессы Et c'est là que l'on ресурсоэффективности a vu предприятий que уже l'amélioration внедрены, de процессы l'efficacité en matière энергосбережения de ressources реализуются. И был sont запрос déjà en place. бизнеса, был запрос Des от économies sont области déjà mises en руководства. Для place. чего же мы это делаем? Et donc, И les получилось, что это та responsables область, y которая voyaient un véritable intérêt. самостоятельно привлекала Et за donc, счет c'est une внутренних région ресурсов, qui a за pu счет attirer, grâce à внутренних ses propres экспертов, с ressources, grâce привлечением à ses propres национальных experts, экспертов и разработали стратегию развития attirer donc устойчивого de развития l'aide Могилевской области, extérieure pour разработали développer план une работы по stratégie. реализации основ циркулярной экономики. И сейчас Euh, даже на уровне, как Cela бы leur a permis de область, jeter les вот, bases de которая l'économie circulaire сделала на уровне et учреждения образования проект по развитию la région a циркулярной lancé экономики un в учреждении véritable projet образования. complet То есть есть avec la création d'une заинтересованность, есть agence dédiée, потенциал donc un этот projet проект complet как раз-таки снизу d'économie вверх. circulaire. Donc На là, en уровне l'occurrence, отдельных on parle d'une регионов approche тоже таких планов ascendante. у нас нету, разработок нету. Единственное исключение — это Alors, город pour ce Бобруйск, qui est des город agglomérations с et des населением villes, il n'y a pas de 200-500 stratégie, тысяч, который разработал и в этом году принял à стратегию l'exception устойчивого развития d'une ville города. И avec une тоже population de за quelques счет того, что 200 у 000 него и personnes qui a élaboré sa Бобруйск-Агромаш, и propre большие промышленные предприятия, или stratégie. Олшина, Il наша s'agit d'une Ирбиция, ville они тоже разработали industrielle по запросам бизнеса, выделили развитие et циркулярной d'une ville qui экономики a и répondu aux высокая attentes эффективность как приоритет развития des города. entreprises, en fait, И под это соответствующие мероприятия разработаны. notamment en matière Говоря о d'économie Республике circulaire. Беларусь, конечно же, у нас реализованы Si on parle du отдельные Bélarus, предприятия, которые можно отнести в полной un мере к certain nombre экономике de замкнутого цикла. mesures ont été Это и mises бумажная en фабрика place dans le Глыжмак, cadre она de производит l'économie бумагу из circulaire. вторичных Donc, ресурсов, il из s'agit макулатуры, là d'un и fabricant de завод papier по переработке отработанных qui масел, recycle le и papier. коммунальник, и коммунарка. И, как говоря Il об y этих a примерах, une можно usine qui говорить recycle les очень huiles долго. Как бы не et всегда есть ainsi de понимание suite. Ces того, exemples что sont nombreux. производство продукции из On ne вторичных comprend pas ресурсов и отходов, toujours que le как мы их привыкли recyclage, понимать, la réutilisation des не снижает matériaux et des качество produits продукции. Например, если мы ne говорим signifie pas про forcément кондитерскую фабрику «Коммунарка», une mauvaise qualité de то это produit. был такой пример, Un когда, exemple, Commonarca, они внедрили c'est un элемент, они fabricant зациркулярили, да, свою сладкую воду. de Изначально это были сладкие sucreries. отходы, которые Donc, сливались в сточные воды, и euh, предприятие за них grosse production платило de как за déchets отходы, но sucrés. при этом пришли технологии, да, с этой сладкой Et воды avec l'apparition de первая, nouvelles вторая, третья мойка стали производить начинку technologies, для l'eau конфет, sucrée a а потом, permis получается, la остатки production de даже стали bonbons продавать на промышленные et предприятия. les То есть restes de отходов cette не eau стало inutilisée совсем. a même ensuite Но été при этом, vendue как à бы, да, d'autres когда мы entreprises. говорим, получилась такая Donc, же ситуация, réduction когда рассказывают radicale на du volume de предприятиях, déchets. на органах госуправления примеры Mais успешных lorsqu'on практик cite циркулярной экономики. ces Я привожу exemples, ces компанию bonnes Рено pratiques, в пример. Говорю, компания pour Рено ma part, je cite souvent 85% l'entreprise запасных частей Renault. являются взаимозаменяемыми, производятся из вторичных 85% ресурсов и des прочее. composants И, значит, наш chez Renault peuvent être потребитель говорит, interchargeables ou sont лучшей fabriqués à partir de антирекламы matériaux Рено я еще не recyclés. слышал. И когда ты говоришь про Et компанию nos «Коммунарка» и consommateurs про этот disent, je n'ai опыт, jamais что entendu это une начинка publicité из aussi отходов, mauvaise. больше не буду есть эти конфеты. То есть Par нету exemple, pour les того bonbons, lorsqu'on понимания у parle de потребителей, recyclage, что les отходы, consommateurs да, и refusent de manger вторичные les bonbons. ресурсы — Donc, это on ne разные вещи. comprend pas Я véritablement не que буду уж le останавливаться на recyclage отдельных примерах. et Но produits я de еще mauvaise хочу qualité сказать, что в ne Республике sont pas Беларусь synonymes. ESG, современный тренд, ESG-практики, Alors, il y a он effectivement cette tendance aussi au развивается. Bélarus de Несмотря на то, что responsabilité sociale des законодательно entreprises. это Elle prend de пока l'élan, никак не закреплено. У нас нет обязательных même si отчетов по cette ESG. И responsabilité всего ne 100 figure pas dans компаний la législation. Il n'y a pas de затрагивают и rapport делают obligatoire. Une ESG-отчеты. centaine seulement При de этом, nos как бы, entreprises с одной publient des стороны, когда мы rapports говорим про sur la экологичные responsabilité критерии, sociale des entreprises, 90%
avec un хороших critère предприятий écologique, белорусских notamment говорят, что они 90% des реализуют entreprises мероприятия по природоохранным нормам, indiquent снижают prendre des выбросы на mesures 46%, écologiques. используют вторичные ресурсы 46% и прочее. Но indiquent при этом только 6% компаний travailler говорят, sur что мы la réduction des составляем émissions, какие-то etc. экологические отчеты и размещаем Mais их у très себя на peu сайте. d'entreprises indiquent Когда мы говорим по социальным élaborer критериям, des rapports здесь et les ситуация publier. намного лучше. Почему? Alors, Потому pour что les critères sociaux, белорусский la бизнес situation est традиционно plus отличается favorable. Pourquoi? высоким Parce que les уровнем entreprises социальной направленности. du Всегда у нас pays ont традиционно есть toujours города и градообразующие pris предприятия, которые en содержат compte и l'aspect садики, social. и On a des футбольные villes поля, avec и des entreprises хоккейные площадки и прочее. То есть и создание всех условий qui prennent une туда, part très это importante et как раз-таки qui социальный assurent аспект, justement les социальная conditions, защищенность les наших crèches, les jardins работников, она очень d'enfants. высока. Donc, По cette protection корпоративным des критериям travailleurs est похвастаться, к importante au сожалению, Bélarus. нечем. Почему? Потому Alors, pour ce что qui est они justement des развиваются очень critères слабо. entreprises, Наиболее eh bien эффективное là, le tableau корпоративное у est нас plus sombre. устройство, оно представлено в белорусских банках, а наиболее эффективно как L'efficacité раз-таки в дочерних des российских entreprises банках, когда мы говорим о компании caractérise Сбербанк, говорим surtout о des Веббанк. banques, Это et те банки, souvent des которые branches, des реализуют свою filiales des banques корпоративную russes, стратегию, да, Sberbank целиком на et консорциум, в том autres. числе и на Республику Беларусь. Наименее Donc, развитый des banques сектор qui сельское élaborent une промышленности. stratégie d'efficacité, И как de бы с учетом gestion того, что у нас практически au plan global нету pour l'appliquer ensuite au статистики Bélarus циркулярной également. экономики, Et мы не понимали, l'un как des нам problèmes, c'est посчитать, que что dans такое notre travail, c'est циркулярная que экономика. nous Наш n'avions pas бизнес de не statistiques понимал, justement что sur такое l'économie циркулярная circulaire. экономика. Мы не Nos знали, entreprises ne comprenaient понимают ли pas люди, что такое de quoi il циркулярная s'agissait. экономика. С 18 по 21 год проводились опросы Et donc, белорусского de бизнеса 2018 à регулярно. 2021, И nous в avons рамках mené un первого certain nombre опроса d'enquêtes методом auprès des индивидуальных решеток entreprises. мы его Première обрабатывали, когда question, мы donc, спрашивали dans cette enquête, отдельные вопросы, бизнес-представители топ-менеджмента формулировали donc конструкты. question, И как раз-таки здесь, может быть, я надеюсь, nos видно, premières что questions ont вот été то adressées красная точка– это Беларусь, à la и вот, direction. Et donc, vous да, voyez sur ce tableau, традиционная экономика donc, правее point и rouge, левее c'est le циркулярная. Bélarus. И видно расстояние по оценкам À- белорусского бизнеса, где мы Vous, находимся, vous как voyez en близко fait Беларусь notre находится к place entre традиционной l'économie экономике и traditionnelle как et далеко от l'économie циркулярной. circulaire. И L'économie посмотрите, circulaire что étant видно, что белорусский à бизнес droite. четко понимает, что Donc, vous циркулярная voyez bien que экономика– это les мировой entreprises тренд неизбежный, это экологически ответственный du бизнес, Bélarus comprennent bien que il ресурсоэффективность, s'agit pour как правильно l'économie сказали наши circulaire, il s'agit là белорусские d'une tendance коллеги, mondiale qui вся эта suppose une сфера amélioration de проекты по l'efficacité. Ils le comprennent экологизации bien. позволяют нам дать новые Et возможности, que новые ce ниши, travail écologique nous экономическую ouvre de nouvelles эффективность и занять новые opportunités, рынки crée сбыта de и nouvelles niches et сохранить nous permet ту de направленность, sortir sur de которая у nouveaux нас marchés, была. А notamment вопрос стоит в l'export. том, что даже по ESG отчетам наши крупные компании, которые были Mais les rapports, поставщиками на même les rares европейский rapports рынок, они qui sont составляли эти publiés, отчеты в соответствии с тем, montrent что это общий тренд que европейского законодательства. les entreprises, en В этом году publiant я не буду говорить компании, les но они rapports, есть, они le говорят, faisaient у нас нет экспорта в Европу, и мы s'appuyant есть, мы sur la отчетность législation подать не будем. européenne, Таких компаний tout en много disant десяток. que Хотя ces эти entreprises компании за n'exportent pas последние vers там 7 l'Europe et лет donc ces rapports регулярно deviennent вывешивали свои inutiles. отчеты. Et il y en И a сейчас un как бы у certain nombre нас de ces entreprises qui renoncent en fait. ведутся работы и дискуссии большие, что Donc мы nous sommes следуем en Китайской discussion, Народной Республике, и мы видим, nous что на étudions восточном par векторе exemple la Chine ESG-повестка в такой же et мере nous voyons qu'en актуальна, а может Asie, быть cette даже более question de актуальна, responsabilité sociale des чем entreprises на est tout aussi европейском. importante, voire И plus importante qu'en Europe. руководствуясь тем принципом, которым мы сейчас руководствуемся, что Беларусь и Ils Китай– s'appuient это sur le même серьезные principe que дружба навек, nous. мы не можем быть уверены в том, La что через Biélorussie 2 года или 3 collabore нам avec la Chine китайские depuis très партнеры не longtemps скажут, et ребята, а entend где le ваша faire à продукция l'avenir. нашим Et экологическим donc, требованиям, la потому что Chine pourrait, d'ici 2, 3, 4 ans, nous те dire, экологические реформы, eh bien, il которые faut у них идут, respecter ces и те normes же économiques экологические et ограничения, sociales. когда мы говорим, что экологические требования выступают как ограничение доступа на рынок, они не будут Alors, предъявлены нам, в том числе и на bien Восточном sûr, on dit векторе. Мы parfois должны que это учитывать. toutes ces questions de responsabilité sociale des entreprises Когда peuvent, мы говорили о on le dit en tout белорусском cas parfois, бизнесе, то как constituer des раз-таки barrières, мы mais спрашивали бизнес о стимулирующих, чтобы cela ne sera стимулировал, pas чтобы le cas поддерживал pour nous dans циркулярную notre экономику. coopération avec Тоже l'Asie. здесь Alors, видны как pour ce qui est раз-таки des contraintes, разнонаправленные факторы. Если des инновации, с одной obstacles стороны, безусловно, они стимулируют. Когда мы говорим, et например, surtout des о facteurs de молочной développement par сыворотке, ailleurs. которая в Республике Беларусь Alors, долгое les время была technologies pour les поводом facteurs de développement большим, sont большим évidemment très проблемным importantes. Les отходом. innovations, Сейчас все наши pour, молочные dans l'industrie предприятия эту laitière, сыворотку высушивают, делают из нее продукты, этого отхода просто nous нет. avions le petit lait Но в то qui же время n'était que инновации qu'un требуют déchet, дополнительных затрат. mais grâce aux Поэтому тоже innovations, désormais стимулирующий c'est un фактор и produit сдерживающий réutilisable. фактор. Также и Mais ces все innovations остальные nécessitent évidemment факторы. При des этом investissements. требования Donc, c'est à la fois законодательства, une принятые в contrainte et une Республике Беларусь, они, opportunité. с одной стороны, не стимулируют переход к циркулярной экономике,
но, с другой стороны, не сдерживают. А принятое количество мер по ресурсоэффективности достаточно Mais для того, d'autre чтобы côté, ces поддерживать mesures циркулярную ne экономику. contraignent pas И когда мы le опросили développement non plus. бизнес, и на фоне всех Euh, этих конструктов мы Après выяснили les такую entretiens ситуацию. avec les entrepreneurs, nous Следующее avons представляет compris их бизнес, то есть мы опрашивали leur отдельно vision предприятия с de leur традиционной линией entreprise. On IT-мотивов a и fait отдельно des entretiens предприятия с циркулярной avec des бизнес-моделью. entreprises И как qui раз-таки ont вопрос un был в том, modèle что для économique разных circulaire отношений, et un modèle безусловно, я traditionnel, должна et on a говорить и vu сказать, наверное, правду, l'inversion de что cette чаще relation. всего предприятия с Et il faut традиционной моделью avouer были que le plus государственными, souvent, а предприятия с les entreprises циркулярной, au как modèle обычно, они traditionnel были étaient частные. des И entreprises частные publiques, предприятия в силу alors своей que les частности, entreprises суть того, circulaires оно étaient больше des entreprises privées. да, больше может Et les быть более entreprises свободно в privées, принятии par sa решений. nature, И наши risquent plus, mais традиционные elle est предприятия aussi в данном plus случае libre dans говорили, la что prise de они décision. довольствуются Et les каким-то эффектом, entreprises доходом, который они traditionnelles сейчас получили, disaient и qu'ils четко devaient se просчитывают contacter, риски. И когда мы говорим о se возможности contenter внедрения, о avec le возможности revenu циркулярной actuel, et трансформации qu'ils в devaient ближайшие 5 лет, calculer как le раз-таки plus наши предприятия сказали, что rigoureusement это возможно les только на risques. отдельных производственных Et ils площадках, ont там, где мы dit посмотрим, à где мы что-то propos получим, посчитаем, du посмотрим. passage В то à же время l'économie циркулярная модель, circulaire они говорят, что мы à уже l'horizon de 5 ans будем отходить que dans как бы, certains да, что secteurs, на alors que les переработку. Мы entreprises уже будем не privées допускать étaient образования отходов. prêtes de Государственно-частное mettre fin à партнерство, la production рассматривается des как вариант déchets привлечения инвестиций. et И de как раз-таки хочу regarder le добавить, что отсутствие partenariat конкуренции на privé-public внутреннем comme une рынке source позволит выгонять риск. d'investissement, et И comprenez мы que le смотрели и manque de спрашивали compétition самое главное, о pourrait чем было на вопрос, leur что faire же bénéficier нужно de бизнесу ce для pas того, à чтобы l'avant. осуществить On a циркулярную demandé трансформацию, какие les направления entreprises, государственной поддержки ce dont les может entreprises бизнес, avaient что бы besoin de это point de могло vue de l'aide позволить, да, publique et сделать. autres moyens de И soutien pour получается, passer что au modèle circulaire. а, как бы именно предприятия с циркулярной бизнес-моделью говорили, что Les необходимо entreprises обеспечить au приоритетом modèle использование вторичных ресурсов для переработки circulaire отходов, разработать механизм выделения penser дотаций, à налоговых des льгот mécanismes de и прочее. dotation, При этом, как бы, да, мы смотрели, что есть в наших voilà, маленьких des préférences предприятиях fiscales, сейчас. etc. Вот на схеме On a видим, également какие regardé элементы, критерийки, ce которые dont относятся к les циркулярной entreprises экономике, belarusses уже сейчас есть. disposent Продажа aujourd'hui. Donc, ce отходов sont вторичного les сорта éléments другим de предприятиям. l'économie Это circulaire. практически C'est 70% la всего, что vente делается. des Использование вторичного ressources сырья secondaires à тоже d'autres процент entreprises. большой. C'est Здесь предприятия l'utilisation, все premier разделены на две point, группы. Приборная des промышленность, ressources где в сегодняшних des периодах matières модель строения secondaires. отдельных элементов циркулярная C'est и l'application линейная. du modèle d'entreprise Спрашивали мы также produit comme service, предпочтительные для etc. внедрения элементы циркулярной On a экономики во également внутрипредприятиях, где они видят, interrogé за les счет чего entreprises можно достигнуть sur les большего éléments роста. de Почему l'économie это важно? circulaire Почему мы qui sont спрашивали именно у бизнеса? prioritaires, Потому что все проекты, préférentiels реализованные pour Производной les экономики Республики adopter. Беларусь, реализовывались за счет Tous les привлечения projets внешних средств и всех réalisés предприятий. en И Biélorussie государственной ont été поддержки на это не réalisés было. sans Поэтому сейчас, aide когда мы говорим, publique. что внешние ресурсы в какой-то Alors, степени pour cette ограничены, да, raison, quand мы on ищем parle пути, des где limites бизнес des может ressources двигаться, потому extérieures, что on государство cherche пока des далеко наши directions dans предприятия lesquelles le еще нет. У business нас peut крупных se программ. К нам développer. приезжали коллеги из Росатом Donc, Greenway и рассказывали on о тех avait des проектах, collègues проектных de технопарках, которые Rosatom они планируют Greenway строить по модели замкнутого qui цикла. venaient Мы nous понимаем те объемы raconter финансирования, leur о которых мы даже не grand можем мечтать. parc technique И avec спрашивали мы, есть ли des барьеры, investissements dont внедрению on ne peut циркулярной même pas экономики. rêver. И на On a основании этих également барьеров, как бы, безусловно, да, interrogé и les entreprises финансовые sur les ресурсы, и barrières технологии, au и passage à прорабатывали l'économie мы меры circulaire, какие-то, et спрашивали у on avait предприятий. И с proposé учетом des всего этого мы как mesures pour раз-таки cela. выделили те барьеры, Euh, те on направления, a которые могли бы их снять, formulé включая разработку des стратегии развития recommandations циркулярной экономики на pour период éviter, pour 2035 gод. éliminer Проект ее сейчас ces limites et разрабатывается barrières в au Министерстве passage à природных l'économie ресурсов, circulaire. потому что за Donc, il y зеленую a экономику почему-то, le ну так у нас ministère сложилось, а за циркулярную des экономику ressources naturelles отвечает Министерство qui природных ресурсов Республики prend Беларусь как part главная dans ce организация, Министерство travail. экономики Le ministère согласие. de l'économie Но при этом l'aide как бы остальные également. ведомства вовлечены, D'autres включая agences отраслевые sont министерства. également Эти все мероприятия engagés включены, dans ce включая развитие processus. Il y позитивной a toute une финансовой série de мотивации через mesures, управление le Советом министров, développement des работа finances ведется в рамках vertes, стратегии развития travail dans le ЕАЭС, в том cadre числе в рамках du разработки концепции по зеленой stratégie de экономике. développement Поэтому здесь de все совершенно верно. l'économie Наверное, и самая verte. главная Et проблема, le по point le крайней plus мере, сейчас important et le произошло в problème Республике le plus Беларусь, important когда в рамках ЕЭП en обсуждали стратегию Biélorussie, зеленой экономики,
c'est lorsqu'on développait l'économie, lorsqu'on discutait de l'économie verte, c'est la séparation euh, de l'agenda écologique des valeurs occidentales. Et je pense que pendant la session précédente, nos collègues parlaient de cette peur de perdre d'accès au marché européen, mais une fois que ces marchés sont perdus, comme c'est le cas maintenant, on a oublié que tout change, qu'il n'y a que les hommes, les humains, la nature et la terre qui sont préservés. Merci beaucoup aux organisateurs de ce séminaire pour avoir introduit la question de l'écologie à l'ordre du jour. Merci beaucoup pour qu'on télécharge la prochaine intervention. Donc, on peut poser une question courte à Nadежда sur l'économie circulaire. Donc, il y a Alexandre qui voudrait poser sa question. Oui, j'ai la question suivante. Merci de me donner la parole. Cette histoire avec l'économie circulaire et avec la capacité de l'économie. Donc, si on compare les marchés de la Russie et de la Biélorussie, le volume des marchés sont différents et cela crée des conditions différentes pour la réalisation des divers programmes, y compris en écologie verte. Mais l'économie biélorusse est petite et très dépendante des exportations. Oui, c'est justement de ça que je parlais. On se développe dans le cadre des petits projets à part, chaque projet à part de l'économie circulaire. Et notre État essaie d'organiser des clusters dans des différentes industries pour introduire des éléments de l'économie circulaire, mais on comprend que, par exemple, certains programmes peuvent être réalisés dans le cadre de l'Union, de l'État de l'Union. Donc, on comprend que chaque projet à part n'a pas le même potentiel, le même effet. Alors, moi, j'ai deux questions très courtes. D'abord, sur le cluster vert de l'oblast de Brest, est-ce que ce sont juste des conversations? Parce que j'ai eu l'impression un peu différente de ce que j'avais lu précédemment. Donc, peut-être c'était la conception de l'urbanisme vert de Brest, mais moi je parlais du programme de développement de l'économie circulaire de Brest. Non, moi je parlais, oui, des projets également. Ils ont commencé seulement cette année-là à les inclure dans le programme du développement social, mais ils le font à leur propre compte. D'accord, deuxième question courte. Vous avez parlé de ESG, mais qu'est-ce que cela comprend exactement? C'est la gestion corporate. Oui, je comprends ça. Je comprends ça très bien. Je voudrais des détails. Oui, alors je vous explique. On a développé notre méthodologie de G parce que cette année, nous allons lancer un financement particulier pour EEG. Mais qu'est-ce que cela comprend, EEG? Si je suis une entreprise, je veux comprendre ce que c'est. Ce qui m'intéresse, c'est le J. Cela comprend les aspects de genre, de corporate. Je peux faire une petite recherche dessus, je ne pourrais pas vous préciser ça maintenant. Oui, parce que il y a d'autres pratiques qui voilà, démontrent comment faire cela, parce que cela a affaire à la gestion, à l'efficacité de gestion, parce que le G correspond à la gestion.
Oui, peut-être si je comparais des rapports des différentes entreprises et que j'aurais vu que tous les facteurs G ont été atteints, mais je parle du critère d'écologie, voilà, la responsabilité sociale, mais pour le G, les entreprises disent qu'elles ne font rien, mais on ne parle pas des rapports financiers. Ce sont pas les 100%, les 100 entreprises qui font ce critère. Non, je n'analyse pas dans mes conclusions ces rapports. C'est le concept général pour les entreprises de Biélorussie. Et tant qu'on a du temps, une dernière petite question ou commentaire. Je pense qu'il faut attirer l'attention à la chose suivante. Si on parle à quelqu'un dans une langue qui leur est étrangère, en disant économie circulaire, il commence à penser qu'on est en train de jurer. Donc, il faut utiliser une rhétorique, un vocabulaire qui pourrait être perçu par tout le monde. Voilà. Et bien sûr, je comprends très bien quand vous dites, quand vous parlez des bonbons comme un arca qui utilisent des matières recyclées. Donc oui, si je porte une chemise reproduite à partir des bottes utilisées, oui, ça crée une tension à l'intérieur de moi. Mais il faut continuer. Si c'est bon, si c'est délicieux, si la qualité est bonne, il faut pas dévoiler tous les secrets. Ça, je peux vous le dire. Dans la pratique de l'école, par exemple, il ne faut pas tout dévoiler. Il vaut mieux continuer à faire bien, tous les droits sont respectés, mais il ne faut pas partager des petits secrets. Pourquoi est-ce que vous avez posé ces questions? Oui, l'attention est secret partout. Donc, je comprends que vous vous intéressez beaucoup à la sociologie, donc c'est pas à moi de vous conseiller, c'est très important. Et cela demande de l'expertise, de poser la bonne question, une question ouverte, une question fermée. C'est vraiment un niveau d'expertise. Oui, mais si on développe les pratiques d'efficacité des ressources, on voudrait proposer des exemples réels, mais l'effet est l'inverse. Oui, si par exemple le vice-président de l'école commence à lire les rapports, alors tout le monde s'agite, ils essaient de comprendre si ça va pour eux ou pas. Donc il faut éviter à faire peur aux gens. Oui, sur l'économie circulaire, je suis d'accord. Mais j'ai beaucoup aimé ces deux variantes, en haut et en bas. Les gens doivent comprendre que non seulement ils font quelque chose qui est bien pour l'écologie, mais ils peuvent épargner de l'argent. Ça, c'est très important. Après, c'est beau, c'est plus sain, c'est plus joli. Ça peut être perçu par les consommateurs.